народную игру принесли. Она называется «Жарабана». Игра в колокол. Ребята, давайте покажем. Большой труд красивый делает. Останьтесь вы еще прикольно. Посмотрите сначала. Вот здесь стоит, посмотрите, шест, а на нем платочек. Нужно взорвать платочек, пока Вот тебя значит, не догнали. поняли? Так, все, приготовились. Громко, Дима. Сломаю колокол, сломаю колокол, сломаю колокол. Подождите, девчонки. Так. Не успели, да? Кто время? Кто там быстрее? Маша, скорее. Маша, вставай быстрее, девочку. Нашли. Включи громко. Сломаю колокол, сломаю колокол, сломаю колокол, сломаю колокол, сломаю колокол, сломаю колокол. Маша, Да другой, скорее, Маша, быстрее. Другое место. Разбивай скорее. еще.